Здравствуйте. Это информационный выпуск сегодня. В студии Олег Плиев. Смотрите в выпуске. Юбилей, с которым поздравляют главы государств. Ветерану Зауру Ванееву передали поздравления от президентов Южной Осетии и Российской Федерации. Праздник, переросший в трагедию. Рождество, которое в 1991 году оставило рану на сердце народа Южной Осетии. Осетинская песня, которая проникает в самое сердце. Главный дирижер мужского хора при президенте Южной Осетии выпустил композицию, которая уже нашла своего слушателя в соцсетях. Премьер-министр Константин Джуссоев и российский посол Марат Кулахметов посетили ветерана тыла Заура Ванеева, чтобы лично поздравить его с 95-летием. Юбиляру передали теплые поздравления от главы государства Алана Гаглоева и президента России Владимира Путина, подчеркнув огромный вклад Ванеева в Великую Победу. Заур Георгиевич, в свою очередь, поблагодарил гостей за оказанное внимание и поздравления, а также пожелал всем здоровья, мира и благополучия. Премьер-министр Константин Джуссоев и российский посол Марат Кулахметов посетили ветерана тыла Заура Ванеева и поздравили его с 95-летием. Константин Джуссоев передал искренние поздравления от имени главы государства Алана Гаглоева. Такие люди, как Заур Георгиевич, внесли огромный вклад в общее дело и, несомненно, ковали победу вместе с фронтовиками. Я поздравляю это Штырбузный, ночи с днем рождения, много захотарат, захотарат, вазадаш фантазма кухавтат, на нижнем рехозанишмане, бирос охтаже бахеди Марат Кулахметов пожелал Зауру Ванееву здоровья и вручил ему именное поздравление от президента России Владимира Путина. С вашим юбилеем. Все, что вы сделали для Родины, для семьи. Дай Бог, чтобы вы, повторяю, еще жили, еще столько жили. В свою очередь Ванеев выразил благодарность за поздравления и пожелал всем здоровья, мира и добра. Оксана Джуева, Рауль Кочиев, ГТРК ИР. Информационный выпуск сегодня. Рождество 1991 года – это день, который навсегда останется в памяти жителей Южной Осетии как начало тяжелых испытаний. В Цхинвал были введены грузинские боевики, Национальная гвардия и амнистированные преступники. Город оказался разделенным, а его жители втянутыми в кровопролитный конфликт. Жестокие бои и первые похороны героев тех дней стали началом многолетнего противостояния, последствия которого ощутимы до сих пор. Подробности у Стеллы Бязровой. В 1991 году светлый праздник Рождества был омрачен трагическими событиями. Тогда в Цхинвал были введены подразделения милиции и Национальной гвардии, грузинские боевики, а также амнистированные специально для захвата столицы Южной Осетии уголовники и наркоманы. Грузинская так называемая милиция оккупировала центральную часть города, перекрыла дороги и перекрестки. К утру 7 января начала поступать информация о раненых и захваченных в плен осетинах. Эти ребята провели в грузинских застенках более года. В этих условиях осетинская сторона была вынуждена принять меры к самообороне. И осетинским ребятам, конечно же, удалось вытеснить грузинские войска из Цхинвала, после чего начались карательные акции против сельчан. Грузины также не оставляли попыток взять штурмом Цхинвал. Nogazabun tavdeste tenk entesnek, ama kurje festival safel dahavshibun ta afordagste ordagay. ومصام دلير سيتسته من
Nogazon bun teste menese pursur voskama, uma balek bun sun roşev deleme. Adoran to sakodin deşiler tevdi. Yan var radyotta konkom ma hast gurjistun nenechma. Kad ma viraz ma ideologo hast diz, averatta iron adam sur radyotta gurjistunai. Gurj spojda kutu umay, uma sovetun sadak istarima. Jilt kavliste mahsaver bakalt goratma tangbira militsiye kun militsi psute neformalte. Ma axazam yanvar raisom agna gorat adam qalkuttu mavtu ishtirdisagi man winkte kayis gurji militsi txasan garzot koitan. 10 января цхинвальцы хоронили погибших парней Григория Кочьева, Станислава Багияева и Инала Тасоева. Так как городское кладбище находилось под оккупацией грузин, было решено похоронить ребят во дворе 5-й школы. Позже этому кладбищу предстоит стать мемориальным, так как это были первые, но, к сожалению, далеко не последние жертвы грузинской агрессии. Несмотря на указ высшего руководства СССР, боевые действия в Южной Осетии не прекращались. Цхинвал оказался разделенным на две части – восточную, оккупированную грузинами, и западную, контролируемую легитимной властью – Верховным Советом Республики. Образовалось несколько штабов самообороны, воины которых практически каждую ночь отражали атаки захватчиков, нанося им значительный урон. Стелла Бязарова, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск «Сегодня». Главный дирижер мужского хора осетинской национальной песни при президенте представил композицию «Ракасма», которая за короткое время собрала более 500 тысяч прослушиваний в социальных сетях. Искренность, эмоциональность и проникновенные слова о любви и переживаниях обеспечили песне Варлама Гаглоева популярность. Юго-осетинский исполнитель выступает под псевдонимом Янг, продолжает творить и обещает радовать публику новыми музыкальными проектами. Главный дирижер мужского хора осетинской национальной песни при президенте Варлам Гаглоев представил новую композицию «Ракасма». Автор разместил ее в социальных сетях и удивлен количеством просмотров. Песня о любви, переживаниях и предательстве. Композиция отличается особой искренностью и эмоциональностью, и ее уже прослушали больше 50 тысяч человек. Автор давно хотел написать песню о любви на осетинском языке. Теперь подписчики задаются вопросом, как родились слова «личный опыт» или просто выдуманная история. Такие строки просто так не рождаются, делится Варлам. Такие слова, думаю, что просто так не пишутся. И поэтому я думаю, что такой отклик во многих нашло это. Я ожидал, что такие обороты наберет песня, потому что, честно говоря, я ее... когда уже закинули, выпустили, и после этого боялся заходить в свои соцсети, потому что там настолько все быстро и много происходило, что не успевал реагировать и как-то замечать все. Разлетелась очень быстро песня. Видео больше всего зацепило людей. И вот когда мы снимали вот это видео и обложку на данную песню, мы провели в студии, в фотостудии около 5 часов. Это не единственная песня на осетинском языке. До этого я работал с записью Станислава Гаглоева. К сожалению, его тогда уже в живых не было. Я когда услышал эту песню, начал искать информацию, но нашел только запись и с супругой только встретился, и там уже разрешение взял на то, чтобы сделать свою обработку данной записи, и по-своему собрал ее. Композиция «Осадуа Шаусеште». Варлам выступает под псевдонимом Янг и поет не только на осетинском языке, но и на английском. Он отметил, что в юности мечтал жить за границей, но с возрастом понял, что нет ничего роднее Осетии. Нам всегда кажется, что хорошо там, где нас нет. Это вот иллюзия вечная бывает. Еще бы хотел отметить то,
чтобы за мной не крепили какой-то ярлык чисто исполнителя какого-то определенного жанра или языка, потому что начиналось это все, честно говоря, с английского языка. И есть альбом, мой первый альбом был записан на английском языке. В хоре Варлам Гаглоев работает с 2021 года и зарекомендовал себя с наилучшей стороны. Он окончил Владикавказский колледж искусств имени Валерия Гергиева по специальности хоровое дирижирование. На дирижерское отделение я, можно сказать, отчасти, что случайно попал, потому что в колледж я поступал с целью понять музыку изнутри, так как я изнутри перфекционист и хотел полностью всю систему музыкальную понять, наработать слух, навыки, чтобы свое творчество делать. Но в итоге потом так сложилось, что и по дирижированию я как-то почувствовал себя неплохо, и в итоге с этим связался тоже. Мой преподаватель — это легендарнейший для меня человек, Твай Владимир Константинович. Я очень рад, что к нему попал, потому что именно вот это советское мужское воспитание, то есть со мной бы не получилось, мне бы, наверное, не получилось на тот момент работать с педагогом таким мягким. Я вот очень рад, что к нему попал, потому что он из меня как-то вытащил все это. Ну, это, конечно... Раскрыл талант. Нет, я в талант не верю. Понятие талант — это придуманное людьми, чтобы просто коротко, как волшебное слово, описать человека. На самом деле нету таланта, есть труд, есть упорство. Варлам продолжает и учиться. Сейчас он также является студентом Северокавказского государственного института искусств в Нальчике. Обучение на заочном отделении позволяет заниматься дополнительно и академическим вокалом в Юго-Осетинском училище имени Феликса Алборова. У молодого исполнителя много планов. В ближайшее время он порадует публику новыми песнями. Алена Оттаева, Арсен Гасиев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. В музыкальном училище имени Феликса Алборова состоялся отчетный концерт студентов эстрадного отделения, собравший полный зал поклонников живой музыки. Песни на осетинском, русском и иностранных языках, исполненные с душой и мастерством, создали атмосферу праздника. Подробнее расскажет Анжела Кокоева. В музыкальном училище имени Феликса Алборова состоялся отчетный концерт, который собрал полный зал любителей живой музыки. Публику своим исполнением порадовали студенты эстрадного отделения. На вечере прозвучали песни на осетинском, русском и иностранных языках. Студенты показали разный уровень вокального мастерства. Кто-то только сдал первую сессию, другие без 5 минут дипломированные специалисты. Should sit and down the stairs.
Зрители с удовольствием подпевали студентам. Звучали песни о любви и, конечно же, новогоднем чуде. Блестящее выступление и хорошую организацию мероприятия отметила директор музыкального училища Жанна Гагиева. Вечер стал еще одним подтверждением того, что музыкальное училище остается кузницей талантов, сказала она. Armester uitgei neem sterkust kennis vallen. Uitgei dus zerdioge abone bumesete kutte nefele. Iristunne sh ayvot parachod kennis haumender. Maar abon estradun zora genjete te gei nefele. En der godma en der ayvode kobeste der kebokestem na studentem. Haudun derwen. Учебное заведение выпустило не одно поколение выдающихся и талантливых музыкантов, хореографов и деятелей культуры. Зарина Кочева, Ринат Медоев. Информационный выпуск сегодня. Традиционные соревнования «Новый год в Олимпе» собрали во Дворце спорта более сотни юных гимнасток. Под музыку из известных мультфильмов юные спортсменки продемонстрировали свое мастерство в индивидуальных и групповых программах, удивляя зрителей сложными элементами. Итоги года, высокие достижения и фееричный флешмоб сделали это событие настоящей новогодней сказкой, оставившей теплые эмоции у участников и зрителей. Во Дворце спорта прошли традиционные итоговые соревнования по гимнастике «Новый год в Олимпе». Более сотни юных гимнасток дебютировали номера и сложные элементы, выступали как с индивидуальными, так и с групповыми программами. Спорткомплекс «Олимп» превратился в творческую площадку. Гимнастки выступали под мелодии из любимых мультфильмов «Золушки», «Аладдина». Зажигательные и яркие номера удивляли зрителей, а восточные мотивы заставляли пританцовывать и тренеров, и родителей. Эти состязания являются показателем того, что удалось достичь гимнасткам за ушедший 2024 год. В соревнованиях участвовали все гимнастки, без исключения, начиная с самых маленьких и заканчивая более взрослыми грациями. Соревнования проводятся не только для подведения итогов года и соревновательного опыта, но и для праздника гимнастики и хорошего настроения. После состязаний состоялась торжественная церемония награждения. Далее стартовали показательные номера, а грациям было что показать. Главный тренер по художественной и эстетической гимнастике Земац Хавребова отметила, что юные спортсменки всегда стараются продемонстрировать свое мастерство и талант на заключительных соревнованиях. И детишки, и тренеры, конечно, очень постарались и порадовали нас своими и соревновательными выступлениями, и показательными выступлениями тоже. Более 130 детей сегодня выступают у нас на соревнованиях, и это очень приятно. Спасибо, конечно, вот Зите Григорьевне Бесаве, которая нам помогает как президент Федерации, руководству Олимпа. Мы благодарны очень, и вообще правительству благодарны. Мы не обделены вниманием. Наверное, то, что это такие красивые виды спорта, это как-то обязует уже
всех эту красоту поддерживать. Спасибо всем огромное. Схавребова также подчеркнула, что в вышедшем году гимнастки на различных соревнованиях показали высокий уровень подготовки. Подтверждение тому бесчисленное множество завоеванных трофеев, а также присвоение таких званий, как кандидат в мастера спорта. В этом году у нас 6 кандидатов в мастера спорта. Много побед было, соревнований очень много. А в эстетической гимнастике главная наша победа – это в 2024 году команда Иралип, 12-14 лет, выиграла во второй раз первенство РСУ-Алании и победила на первенстве СКФУ. Наши дети 6-8 лет в этом году «Жемчужина» тоже победили на соревнованиях под таким красивым названием, как «Счастливое детство». В свою очередь, президент Федерации Зита Бесаева выразила благодарность тренерам и подопечным за их труд и адресовала им самые теплые слова поздравления. Хочу отметить, что этот год был очень плодотворный, очень такой удачливый для гимнастики, очень много выездов. С победой приезжали дети. Я считаю, что это очень хорошая тенденция. Идет развитие этого вида спорта благодаря таким тренерам, которые у нас есть. Мы сегодня увидели, насколько показательные выступления великолепны. Мы очутились на мгновение в различных сказках. Я каждый раз отмечаю, приходя на соревнования, что уровень и техника, и художественное, как говорится, представление номеров, и одиночных, и коллективных великолепно. Новогодняя сказка в Олимпе завершилась фееричным флешмобом, который никого не оставил равнодушным. Агунда Губозова, Аида Кочева. Информационный выпуск сегодня. Далее прогноз погоды на завтра. В республике завтра ясно. В Знаурском районе днем +7, ночью -2. В Дзауском районе днем +6, ночью -4. В городе Квайса днем +5, ночью -3. В Ленингорском районе днем +6, ночью -1. В Цхинвале днем +7, ночью -2. У меня на этом все. Всего доброго. До свидания.